Здравствуйте, уважаемые консультанты. Мой отзыв сегодня будет о пылесосе Avriology, который я получила сегодня по итогам третьего каталога, потому что я выполняла условия ТИП 100. Посмотрим, что же за пылесос. Он мне в сборном виде таком вот. Вот этой насадки не было, она была отдельно, но снимать я сейчас не буду. Ручка раскладывается очень просто. Таким образом она раскладывается. Нажимаем на кнопочку, она складывается. Разложили, нажали на кнопочку, сложили. Будьте аккуратнее, если в таком виде оставляете пылесос, при соприкосновении с любой поверхностью он может включиться. Когда пылесос включен, загорается лампочка, которая освещает рабочую поверхность. Очень удобно, кстати говоря. Так, дальше про саму насадку скажу. Очень классная насадка, потому что здесь есть щетка, которая вращается во время того, когда вы пылесосите, и собирает всю шерсть и волосы, которые есть, допустим, на ковре, на себя. У меня, например, есть очень пушистая кошка, у меня у дочки очень длинные волосы, у меня тоже волосы есть. У нас много волос дома, поэтому я была в шоке. Когда увидела, сколько эта щетка собрала волос, мой другой пылесос с этим не мог справиться. Я вам фотографию видео вставлю, посмотрите. Другая насадка, это полировочная насадка, она нужна для сухой полировки пола, когда вы пылесосите, допустим, ламинат, паркет или линолеум. Для пылесошника ковра она не нужна, поэтому здесь есть кнопочка на панели, которая отключает вращение данной насадки. Индикатор. Индикатор заряда батареи. Он всегда горит, мигает красным, когда вы пылесосите. Но знайте, что полчаса пылесос может работать при полном заряде. После этого времени вам нужно его поставить на зарядку до того момента, пока этот индикатор не загорится синим цветом. Обычно это занимает 4 часа. Дальше. Как же у нас внимается ручной пылесос? Это очень просто. Здесь есть такая клавиша, которую нужно потянуть вверх, и он достается. Очень легкий, действительно легкий. Он нужен для того, чтобы им можно, например, в труднодоступных местах что-то пропылесосить. С ним идут насадки вот такие вот. 3. Длинная, короткая и щеточка. Где-то там в щелях можно что-то пропылесосить, и воду он собирает. И, как сказано уже в инструкции везде, что пылесборник на 400 мл жидкости или мусора, неважно. Что немаловажно, что пылесборник открывается вот так вот, нажатием кнопочки. На кнопочку нажимаете, потом открылся. Пылесборник как бы делится на две части. Здесь есть фильтр вот такой вот, на котором пылесосил, видите, есть мусор. Это больше пыль и волосы, которые прошли пылесос, не застряв на щетке насадочной. А в самом пылесборнике вот здесь вот скапливается крупный мусор. То есть тут и тут надо чистить обязательно. Далее. Волосы в основном остаются здесь. Эти насадки тоже достаются. Здесь есть по краям две штучки, тут и тут. Как знаете, вот закрывашечки на детских каких-нибудь игрушках. На нее нажимаете, достаете, и теперь можно вытащить эту насадку спокойно, чтобы ее почистить. Я уже чистила до конца. Также обратно на легко вставляется, берем эту штучку и закрываем. Пылесос ручной очень легко вставляется. Сначала мы вставляем носик, паз, дальше мы просто в корпус вставляем и нажимаем его. Он ставится. Пылесос заряжается очень просто. На задней поверхности пылесоса есть отверстие, куда можно вставить провод. Или можно вытащить ручной пылесос и вставить прямо в эту дырочку. Очень маневренный, очень. Крутится буквально 180 градусов. Я пылесосила, я заменила им веник. Я пропылесосила всю квартиру. Убирает на ура, отлично. Жидкость еще не пробовала. Попробуем вместе с вами. Вот. Что еще про него можно сказать? Цвет у него немножко не такой. Я думала, он будет золотой, но он ближе к болотно-коричневому, перламутровому цвету. С пылесосом также идет вот такая инструкция на 5 языках. Она довольно-таки большая. Здесь есть и про неполадки, и про все насадки рассказано. Поэтому очень советую прочитать инструкцию, прежде чем начинать пользоваться этим пылесосом. Для того, чтобы поставить пылесос, на него нужно просто слегка надавить. И попробуем собрать все это нашим пылесосом. Давайте еще попробуем убрать крошки от печенья, которые любят так наши детки оставлять на полу. Я развела в воде гуашь. Давайте посмотрим.
отлично справился и с этой задачей. А теперь давайте посмотрим, что же у нас происходит в пылесборнике. Очень я рада, что он мне достался в подарок. И компания обещает, что этот пылесос появится в каталогах. Поэтому ждите и, конечно же, приобретайте нашу продукцию компании Faberlic. До новых встреч!